я Кирилл сегодня Вадим. Артем, сам уже сказал Ваня, Диса и я, конечно же, так. Ну давай считай ты! Двухметровой высоты. Я не должен спалиться. Я не должен спалиться. Перебегай. Так, тут плохое освещение. Извиняюсь за освещение. Можно. Раз. Давай. Раз. Что ты меня? Мы успели. Я успел, Денис. Нет. Да. Все равно, кто даст? Артем. Нет. Я застукался первым. Нет. Вот там вот честно, он же не вот тут же стоит, вот так. Он вот тут его тут. Но! Вот тут, вот. Он вот тут. Потом вот так он перешел. А ты не перешел. Ладно, его не проголи. Он вот тут стоял, вот, побежал, застукался, дебил. Ваня проголи один раз, как нормальный пацан. Я застукался, потому что он считал неправильно. Он говорил, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Давай, все, давай, считай. Это ошибка. Мне еще показалось, что... А за домом можно? Я подожди, какой куку? Мне показалось, что... Я тебе продумаю. Считай до 50. А за домом можно? Да. За домом можно. За ним только. Мы бежим, мы здесь остаемся тут, а давай. Чтобы отсюда смотреть и оттуда. Да уже до 50, скорее всего. Мне как страшно, что мне друзья привет. Так страшно. Ну я просто так... Кирюха. Как говоришь? Привет. Ну это со всех сторон. Да. Посмотрите с той стороны. Мы смотрим с этой. Так, у меня камера. У меня будет стоять камера наблюдения. Сракать только и умеешь. Так. Играйте в Undertale. А? Нас двое, вас двое, все. Молчи. Бежим туда. Куда? Да, А че все сразу за нами? Мы вообще... Мы тут с Денисом... это моя дочка, заткнулись все. Нет. Денис ее первого не нашел. Да. Молчи. Это моя нычка. Это моя. Я первый всех ее нашел. Да ты, вот ты сейчас палишься, знаешь? И нас спалишь. Знаешь, Пошли на другую. Пошли на другую туда. Да, пошлите туда. Пока можно как пробежать? Ну, вообще зашли. Он сразу... Туда. Кнопочка. Не целая, мягкая. Дай, пожалуйста. Адисон, дай. Ты что смотри? Привет. 100 раз здоров. Смотри, стой.
Дебил, он сказал, блин. Сказал дебил. Не говори сирки. А тут видео снимается. Дебил. Капец он. Капец, я боюсь что-то. Стрёмно вообще сильно. А мы, помнишь, думали, что в клаб, ну, в ЛД нету кнопочек. Косой. А что, он хотел в меня попасть? Нет. Можно мне сейчас не раздавить. Он нас не спалил. Ты это видел? Пожалуйста. Быстрее бегу. У меня вот сейчас волосы дыбом стоят. Я тоже. Мы бежим вообще. Мы боимся, что еще мы будем. Я сейчас буду говорить тише, потому что тут стрёмно. Где он? Я твое ухо проверяю на камере. Он уже мы сидим. Он встал. Сам себя спалил. Дай. Дашь. Она чуть-чуть там. Быстрее. Я сейчас сам будусь. Язык так. Все остальное. Пранк. Вон пранк. Блин. Мне телефон не сломал.